Смотри, какой внедорожник можно купить за 4, прикиньте, в Германии. Смотрите, я в шоке. Вот это шара. На коже, прикинь. Тупо внедорожник за 4 на автомате. Смотрите какой. Тут литье только на 1500. Прикинь, с прицепным еще. Можно, я не знаю, пирожки тягать и продавать. Класс. Вот это я уже раскидал бизнес-план. Ну я могу, я красавчик. Ну да, прикинь. Вот так вот я за 4000, ну вот 4. За 4000 купил себе автомобиль и пыряй. Нормальный, причем достойный автомобиль. Но нету денег, вот Seat, 2 евро. Тоже нормальная цена. О, пикапчик.